Вот и дошло дело до работы, полноценной работы нашей печи камина. Посмотрите, как это дело происходит. Друзья, просто завораживает красота огня. Такого вы в простых печах не увидите. Посмотрите просто, что творится. Класс вообще. Вот представляете, у вас, смотрите, красота какая, гляньте. Привет, друзья! Привет все, кто следил за созданием печи камина. Вот 4 часа 10 минут прошло с момента закладки дров. Я специально поставил таймер, мне было интересно, насколько хватит одной закладки. В принципе, дрова прогорели полностью, за исключением одного большого полена. Я специально ради эксперимента пенек целый туда засунул. Но я думаю, не стоит так делать. Это лучше, наверное, такие пенечки, конечно, рубить пополам. Так от них будет эффекта гораздо больше. Так, что я заметил по первому пуску? Значит, у нас коптится стекло. Что-то мы со шторкой неправильно сделали. Или необходимо там какой-то козырек придумать, чтобы воздух именно прям шел по стеклу с этой шторки. Он как бы и так идет, но снизу есть, прорывается вот эта копоть вся, и поэтому стекло быстро закоптилось. И я думаю, еще наша ошибка, что мы, когда при закладке дров, слишком близко их к стеклу положили. Надо делать так, чтобы, я думаю, вот мне сейчас уже после того, как она прогорела, дошла такая мысль. Надо, наверное, вот у нас топка по длине своей, вернее по глубине 40 сантиметров. Вот необходимо, я думаю, дрова делать длиной не более 30 сантиметров, чтобы они закладывались прям туда вплотную до стенки, и до стекла еще оставался зазор сантиметров 10. Я думаю, это будет предотвращать стекло от копоти. И закладывать дрова именно горизонтально, вот так вдоль, прям охапку такую туда закладывать, и вот так вот оно будет гореть. Просто я сейчас пробовал, там накидал хаотично, как бы эффект совершенно не тот, потому что я уже потом вспомнил, когда уже огонь разгорелся, что большинство видео о таких печах, там именно закладка дров происходит таким образом. Ну, это мы дело исправим, мы еще, я думаю, не раз будем топить. Это пробный пуск. Второй, вчера первый был, там мало дров было, я так, в принципе, посмотрел, как там тяга есть, нету, по функционалу, по самому. А вот именно протопил я сегодня первый раз ее, очень хорошо просматривается режим медленного горения. Кто захочет посмотреть дальше видео, там будет очень четкий пример того, что это такое вообще. Я не знаю, как это словами этого не описать. Красота огня просто завораживает. В общем, кому интересно, посмотрите дальше. Обязательно, я думаю, вам захочется такую печь у себя поставить в дачном домике точно, а то и кто-то захочет в гостиной. Ну, конечно, в гостиную такую не поставишь. В принципе, гостиная должна выглядеть красиво и современно. Туда придется печь, наверное, такую покупать, несмотря на цену. Но если у кого-то руки не из попы, и кто-то может оформить как-то все это дело красиво и действительно настолько красиво, что можно будет даже в дом поставить, почему бы и нет. В принципе, можно сделать так сам очаг и облагородить его как камин, обложить какими-то кирпичами, там, камнями, ну, кто на что гораздо. У всех вкус разный, и я думаю, с этим проблем не будет. В общем, смотрите сами, я вам показал, как это делается. Единственное, я говорю, надо поубирать вот косяки, которые и недоработки, которые сейчас выявятся все при эксплуатации. Ну, я уже понял, что необходимо будет увеличить сечение труб вот этих, которые воздухоподводящие, потому что
профиля 40 на 20 не хватает явно. Приходится дверку держать слегка приоткрытой. Я завтра попробую рассверлить отверстие, там еще сейчас диаметр 5 мм на задней стенке, которые первичный воздух подают. Я попробую сделать там миллиметров 7. Поможет это или нет, я не знаю. Но мысль такая у меня есть. Все равно необходимо что-то предпринимать. И что-то надо будет сделать с верхней шторкой этой. Ну, я думаю, это видео не последнее. Где-то я попользуюсь этой печью с месяцок. Выявлю, какие у нее есть еще недостатки. Как ее правильно быстро растопить. Как ее правильно обслужить. И я думаю, сделаю видео, там коротенькое такое, с вот этой информацией просто для вас, для того, чтобы вы сами не мучились, а уже были подготовлены к ее эксплуатации. В общем, кому интересно, смотрим дальше, кому не интересно, ставим класс. И всего вам доброго. Всем удачи. Вчера закончил я свою печь-камин, сделал пробный пуск на сосновых дровах. Печь, в принципе, до конца не разогрелась, но можно было наблюдать ее работу на режимах как медленного горения, так и просто как режим камина. И сейчас я хочу испытать ее с вот такими вот полежками. Это тополь, по-моему. Надо разогреть печь вообще прям до максимальной температуры, какую она может выдать. И затем уже посмотреть, как она работает на тех режимах. Время сейчас 2 часа дня ровно. И заодно мы посмотрим, насколько долго горят такие дрова в такой печи. Надо будет сейчас посмотреть, сколько по времени она разгорается, эта печь. В общем, сделать такой тестовый пуск, чтобы узнать о ней побольше. До конца дверку не будем прикрывать. Видимо, я в расчетах немножко ошибся, и в первое время при растапливании кислорода очень не хватает. Поэтому будем растапливать печь вот в таком режиме, с немножко приоткрытой дверцей. Уже больше года лежат остатки от производства двери, ждут своего момента, но настало время их употребить. Прошло, значит, около 10 минут. Сейчас будем закладывать вот эти наши поленья. Одно я разрубил, а второе я хочу ради эксперимента прям целиком туда засунуть. Если влезет. Чергой я еще не обзавелся. Ладно, эти потом. Ну, в общем, теперь понаблюдаем. Так, прошло полчаса. Появилось местечко для закладки остальных дров. Сейчас доложим и на этом успокоимся. Все, больше закладывать не будем. Посмотрим. В общем, 2 полена вот таких мы загрузили. Отсекаем время, насколько хватит этого топлива, как оно будет разгораться, как гореть. В общем, сегодня все станет ясно. Так, друзья, 2 часа прошло с того момента, как мы заложили дрова. Смотрите, что можно наблюдать. Стекло, только вот единственное стекло быстро закоптилось. Все-таки необходимо закладывать дрова так, чтобы они были от стекла, наверное, сантиметров 10 точно. Потому что, я так подозреваю, от них очень быстро все это дело закоптилось. Шторка, в принципе, работает. Прям когда печь затухает, видно, что прям
дым спускается сверху, прям такие, не просто дым, а прям видно, что с каждого отверстия идет такой шлейф воздуха, знаете. В общем, смотрите, какая красота. Медленно язычки переваливаются с одного места камина на другой. Представляете, вот такая красота у вас стоит на даче, где-нибудь в вашем дачном домике, обогревает ваш отдых. Так, и сейчас я хочу немножко поэкспериментировать. У меня есть от бывшего самогонного аппарата вот такая вот штука, это охладитель. И я налил туда воды, заполнил его полностью. Не трубное пространство, а межтрубное. Там, я не знаю, грамм 200, наверное, воды вошло. И сейчас я попробую, поставлю туда прям в угли. Что-нибудь это даст вообще или нет. Гляньте, красота какая. Неописуенная. Если бы стеклышко не подкоптилось, было бы вообще по красоте. Гляньте, что творится. Смотрите. Надо научиться обращаться с этими, со всеми регулировками. Но, друзья, я вам скажу, кто задумается делать такую печь, делайте вот эти все каналы воздушные, наверное, минимум из профиля 40 на 40, потому что этого не хватает. Приходится чуть-чуть, еле-еле дверцу все-таки держать открытой. Я попробую, когда печь потухнет, я попробую там отверстия рассверлить немножко, сделать на 6 их. Там сейчас везде на 5. Я попробую сделать на 6. По крайней мере, первичный воздух. Вторичного хватает, как вы видите. Вот видите, там прям язычки пламени вырываются из вторичного эжектора. А вот первичного воздуха, наверное, не хватает. Ну, в общем, сейчас будем с водой экспериментировать. Друзья, просто завораживает красота огня. Такого вы в простых печах не увидите. Посмотрите просто, что творится. Класс вообще. Ну, сейчас дождемся, когда закипит вода. И посмотрим, есть ли от этого вообще какая-то польза, какой-то смысл. Люди утверждают, что при закипании воды под углями происходит ее разделение на водород и кислород. Ну, может быть, не кислород, а какие-то соединения с углеродом. Может, какой-то процент СО возникает. И якобы это способствует лучшему горению. Ну, сейчас мы это проверим. Смотрите, как в углу в одном воспламеняются язычки воздуха, выходящие со вторичного эжектора. Такое ощущение, как будто там не воздух подается, а какой-то горючий газ. Очень интересно. Короче, от воды я эффекта никакого не увидел. Может, не все так просто, может, надо что-то там еще изобретать. Ну, как бы говорится там, что нужен перегретый пар. Тут получается, что он как бы пар вылетает, и, ну, по идее, с температурой градусов 100 пар обычно вылетает, да, если без давления. Может, если придумать какой-нибудь змеевичок, чтобы проходил через угли, там перегревался пар, может какой-то эффект и есть. Но у людей там, я не знаю, показывают они, показывают, рассказывают, все четко. Там, кому интересно, можете вбить в поисковике «Чудо-мембрана». Там чувак такой рассказывает. В общем, изобретатель, там у него роликов штук 7 их.
Вот он про эти там чудо-мембраны свои, блин, рассказывает. И что-то все так просто у него. Ну, видно, что-то не договаривает. Ну, кому интересно, посмотрите. А в принципе, вот такая вода в сосуде. Просто смысла от нее никакой нету. Это горят сейчас свежие дровишки, щепки я подкинул. Просто чтобы хотя бы думал, может вода будет как бы способствовать такому горению. Ну, даже не знаю я. Как бы не видно, что... Вот вам, наверное, на камеру не видно, а я вижу сейчас оба выхода из вот этого охладителя самогонного. И ни возле рядом, ни возле одного, ни возле второго никаких изменений нету. По идее должен быть какой-то там или другой цвет огня, или какие-то язычки там вырывающиеся. Ну, ничего такого я не вижу. Поэтому я так подозреваю, что смысла от него, как от козла молока, от этого движения. Вот видите, первичный воздух закрыл, и пропадает горение вообще. Приходится чуть-чуть дверцу все-таки держать приоткрытой. Вот видите, сразу воспламеняется, и мы можем наблюдать игру огня. Вот и дошло дело до полноценной работы нашего камина. Как вы можете наблюдать, сейчас происходит именно то, что ни на есть самое так называемое медленное горение. Горят в основном не дрова, не топливо твердое, которое мы закладывали, а горят газы, которые выделяются при горении этого топлива. Дровишки лежат внизу, тупо тлеют слегка, а горение происходит вот именно вверху, на вторичном воздухе. Вырываются вот эти языки пламени, как вы можете видеть. Очень красиво все это происходит. Ну, в общем, друзья, кто заинтересовался постройкой такого чудо-камина, можете посмотреть ниже ролики. Там можно полностью отследить всю историю от начала, от идеи и заканчивая вот пробным пуском. Ну, а я на этом прощаюсь с вами. До новых встреч, до новых идей, до новых видео. Оставляю вас на некоторое время наедине с этим очагом. Посмотрите, полюбуйтесь. Всего вам доброго.